Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма це вас хвилює. І разом зі мною у нашій студії Світлана Дабагян, практичний психолог. Вітаю вас, Світлану. Добрий день, крім своєї основної діяльності, ви чимало часу приділяєте волонтерству, і ви та ваші колеги з кризи з кризового центру чимало часу і душі вкладаєте в саме цю діяльність. Вы сотрудничаете и с бойцами, которые вернулись, или собираются, или направлены в зону проведения антитеррористической операции? В каких же направлениях больше психологи вашей службы работают с бойцами? Да, в прошлый раз мы говорили о работе с беженцами, с переселенцами, с детьми, которые сейчас остались без постоянного места жительства и в такой подвешенной ситуации. А сегодня мы поговорим о такой категории населения, как бойцы, это военнослужащие, это добровольцы, это люди гражданские, которые по собственной воле, по своей инициативе отважились, решились стать военными и пойти в зону АТО. И мы поговорим сегодня о таком понятии, как боевой стресс. И для меня это очень важно. То есть сегодняшняя встреча, она больше такая просветительская, потому что и сами бойцы военнослужащие они ну, как будто себе не признаются в том что им нужна помощь им нужна поддержка и их близкие родные тоже не знают как себя вести чем им помочь как их поддержать поэтому сегодня вот такая встреча такая передача будет как раз направлена на то чтобы разъяснить осветить те аспекты те вопросы для людей чтобы они понимали что их реакции это совершенно нормальные реакции Реакции, реакции их организма, их психики на ненормальные обстоятельства того, что происходит в зоне АТО и того, то, что происходит сейчас в наших здесь семьях в мирном состоянии. Да, то, что э, приходится переживать нашим ребятам в тех условиях, э, наверное, даже словами не выразить. Мы все в детстве играли в войнушку, мы читали книги, смотрели фильмы, но увиденное своими глазами, оставляет глубокий след и, наверное, неизлечимые раны в душе каждого человека. Что же творится в душах этих ребят? Как, что они переживают на данный момент? Давайте, наверное, разделим разные состояния, разные понятия и поговорим о том, что такое боевой стресс. И что это за состояние, да, для того, чтобы можно было его отличать уже от посттравматического синдрома, от острого состояния после стресса. И что такое боевой стресс? Мы когда встречаемся с ребятами, которые не военные или которые военные, но они не встречались с такими сложными острыми ситуациями то здесь для нас очень важно им рассказать, разъяснить, предупредить, потому что если предупрежден, то вооружен. И поначалу, конечно, мы можем встречать такую достаточно, ну, скептическую какую-то да, такую шутливую форму принятия. Вот. Но дальше, когда мы начинаем говорить о вещах серьезных, и сейчас комплектуются группы тех бойцов, которые уже были участвовали в военных действиях, и те, которые новобранцы, и они, конечно, обменивают опытом это очень ценный и важный опыт то есть там добавляется серьезность и ответственность и люди понимают что это ну, такая обстановка где ты не можешь предвидеть где не можешь предугадать и ты должен опираться на себя на свои физические и психические силы и здесь очень важно предупреждать ребят о том, что э, в ситуации стресса э, организм сбрасывает все ненужное, то есть человека может вырвать. Извините за такую грубость, человек может обделаться. И, конечно, если с ним это происходит, то это еще больше усиливает его состояние стыда такой некомпетентности. Но когда об этом можно Паники. говорить, да, когда об этом можно говорить, когда об этом можно предупредить, что это совершенно нормально, о том, что состояние боевого стресса это когда все внутренние ресурсы находятся на пределе, когда в кровь, в организм вбрасываются невероятное количество гормонов, когда все системы, это и физическая, и психическая, находятся, да, вот э, они направлены на то, чтобы выжить. У человека учащается сердцебиение, повышается кровяное давление, сосуды сужаются, вот, кровь приливает к необходимым органам, чтобы обеспечить их э, снабжение. И у человека появляется, может появиться тремор, э, но вместе с тем у него появляется внутреннее состояние агрессии, бдительности, напряженности и сосредоточенности. То есть весь организм готов к тому, чтобы сейчас выжить прыгнуть, да, справиться с тем напряжением, которое сейчас его ожидает, причем это напряжение, оно же непонятно какое. И если раньше, да, мы можем говорить о том, что как сражались казаки со своими врагами, они врага видели в лицо, то есть это был такой честный бой, то сейчас, когда люди находятся в окопах, они не видят лица своего врага. Это идет обстрел, то есть люди обстреливают друг друга, и это неопределенность, невозможность проконтролировать след следующий шаг ни своего противника, ни свой собственный, ни своего товарища. То есть это вносит очень много сумятицы и неразберихи. Поэтому вот это состояние такого стресса, напряжения, оно совершенно нормально. Я еще раз повторюсь, что это совершенно нормальная реакция нашего организма на такие стрессовые условия и обстоятельства. Можно э, назвать это экстремальной мобилизацией всех, всех сил систем, да, и всех, всех систем, систем. организма. Угу. Да. После такого всплеска Работы всех систем нашего организма, что наступает после этого? Наоборот, расслабление, или как долго может это продолжаться, и к чему это приводит? Это зависит от разных критериев, да, от разных обстоятельств. Есть военные, которые хорошо знают свой организм, знают свое тело, как работают системы, и они научились напрягаться и расслабляться в зависимости от поставленной внутренней или внешней задачи. И когда мы встречаемся уже с такими опытными бойцами, то чем-то мы с, ним, с ними делимся, а чем-то и они с нами делятся. И мы с благодарностью этот опыт усваиваем для того, чтобы потом нести его дальше. Вот. Но э, есть бойцы даже с опытом, которые... Э даже на нынешний этап они еще не могут понять, как помочь своему организму. И что тогда происходит? Уже э, закончилось напряжение, уже закончилась война. Э, солдат вернулся в мирное время, он вернулся в свою семью, в свой дом, но он по-прежнему не может спать, у него нет аппетита. Э, он просыпается, и этот сон очень поверхностный и короткий. И э, о чем это нам говорит? Этот том... человек не справился со стрессом. Это получается, что организму как будто не было дана команда ⁇ все, расслабься, тепер, теперь можно расслабиться, теперь можно отдохнуть, теперь можно вдохнуть полной грудью, да, теперь можно поспать ⁇ Получается, что человек, который находится на войне длительное время в неопределенных условиях, то его организм как будто уже не верит, да? он не помнит вот это состояние, что можно расслабиться, можно довериться, можно отдохнуть. Поэтому даже когда внешние условия мирные, комфортные, защищенные, организм все равно не может отпустить эту проблему. И еще чем наша психика отличается от э, психики и физиологии животных? То есть у животного у них не бывает посттравматического синдрома, да, у них как такового стресса не бывает, потому потому что их защитные функции организма направлены на то, чтобы выжить. И получается, что, например, если бежала лань, и ее ранил тигр, и она дальше спряталась в кустике, то она находится в состоянии такой нервной дрожи. Она как будто продрагивает все это напряжение, то есть она из себя выбрасывает. Человеку уже свойственно капсулировать, удерживать проблему, удерживать напряжение. И давайте будем рассуждать следующим образом. То есть, если мы очень много этих капсулу накопили внутри, внутри своего мира, внутри своего пространства, внутри своей психики, то там очень много напряжения, и оно никуда не девается. Поэтому я приказываю своему организму расслабиться, отдохнуть, а он не слушается. Тело меня не слушается, я не могу отдыхать. И здесь, о чем мы говорим с бойцами, о чем мы говорим с людьми, которые вернулись да, из таких тяжелых боевых условий, обстоятельств, мы не говорим им о том, что они инвалиды, ни в коем случае. Мы не говорим о том, что у тебя есть проблема, нет. То есть мы говорим о том, что это тяжелый опыт, и твоей психике нужно просто помочь его обработать. И если это делать своевременно, если это делать систематически, то 90% людей, которые были на войне, были в зоне АТО, то они в состоянии справиться с этим, да, с помощью, при поддержке, психологической помощи своих близких, родных. Но э, кризис э, может наступить именно в тех моментах, где человек говорит: мне не нужна помощь, со мной все в порядке. И э, мы э, говорим о том, что... Вот это напряжение, вот эта невыносимость, вот эта невозможность просто жить и организму самым элементарным образом функционировать, она как бы накрывает, и это может случиться через месяц, это может случиться через полгода. А некоторых людей догоняет даже через несколько лет. То есть казалось бы, человек держался, держался, и все в порядке. А через несколько лет э, начинают эти картины всплывать, страшные, ужасающие. Являться э, в каких-то да, разных-разных обстоятельствах. Светлана, а скажи. Как вы думаете, всем ли бойцам нужна психологическая помощь? Или ребята в состоянии сами справиться? Ну, я вот здесь повторюсь, да, немножечко, что если говорить о статистике, то это идет где-то три раза по 30%. Мы можем говорить о том, что 30% людей справятся сами без дополнительной помощи, то есть их ресурсов внутренних достаточно. Причем здесь важно еще помнить, что самое лучшее лекарство это близкие, родные, это друзья, это понимание, это сочувствие, это нахождение рядом, это возможность быть с детьми, это возможность заняться любимым делом, это вернуться в такой привычный ритм. И постепенно человек как будто переключается. 30% людей, они нуждаются в такой кратковременной помощи и поддержке. То есть когда человек может сам себе объяснить, что же с ним стряслось, что же получилось. Потому что когда мы общаемся вот с ребятами, с бойцами, то они через какое-то время, когда появляется доверие, они откровенничают, и у них возникает такое впечатление относительно себя, что со мной что-то не так. То есть я слабак, я не справился, я не могу спать, я не могу нормально функционировать. И здесь очень важно действительно донести, что это нормально. То есть то, в каком состоянии ты сейчас находишься, это нормально и будет все хорошо. То есть нужно дать время, нужно организму действительно дать возможность такой реабилитации, такой адаптации, возвращения, вспоминания, как это может быть иначе. И 30% людей, бойцов, которые пережили такое очень сильное стрессовое состояние, очень долго находились. Да, и здесь же еще что важно, обстоятельства войны, они непредсказуемые. То есть что рассказывают бойцы? Они говорят: вот поступил приказ, что продержитесь неделю, и мы как будто рассчитываем свои силы на то, что да, неделю мы продержимся. Мы рассчитываем, где мы будем добывать воду, как мы будем находиться в укрытии, как мы будем друг друга поддерживать. Вот. Но проходит неделя, за ней еще неделя, потом еще неделя, и получается, что это бесконечно, и э, как будто уже очень сложно свой организм обманывать. Где же эти ресурсы брать? То есть нету какой-то конечной такой точки, когда вот до этого места дотяни, тени да, будь крепким, будь сильным, будь таким мужественным, а потом ты можешь расслабиться. Оказывается, что ты вообще не можешь расслабиться. И вот эти обстоятельства неопределенности, они действительно вгоняют организм в такое состояние глубочайшего стресса, очень острого переживания. Что кроме неопределенности переносится тяжелее всего? очень много ситуаций, которые ну, вот в такой мирной жизни сложно себе представить. Это, конечно же, гибель товарища. Это товарищ, который вот здесь рядом с тобой шутил, мы с тобой делились всем последним, и я обнаруживаю, что его нет. И потом ребята рассказывали, как они собирали своих товарищей по кускам. И эти картины, они всплывают еще спустя какое-то время, то есть они не могут расслабиться. Вот. Но самое страшное это предательство, то есть все это можно пережить. Но самое страшное это предательство, это когда ты не можешь положиться. Да? И, конечно, это предательство связано больше ну, с таким руководством. Очень много злости именно на политические силы, на то, что в государстве такой бардак и нет никаких ориентиров, где бы можно продержаться. Вот. И здесь очень важно, действительно, да, вот находить эти островки такого смысла, такой поддержки, где бы можно было устоять. И хочу еще тоже, да, остановиться отдельно на вот этом состоянии посттравматического синдрома для чего для того чтобы сами бойцы могли у себя его диагностировать и для того чтобы их близкие и родные тоже могли диагностировать да, обнаружить. то обнаружить Ш... посттравматический синдром это то состояние которое наступает после стресса да, после да. вот этой мобилизации всех да. сил организма да и поначалу когда люди возвращаются они могут быть физически не травмированы. да то есть не было ни осколочного ранения, то есть человек физически здоров, даже ну, очень часто с контузиями, да, ребята лежат в госпитале, вот. Возможно, даже не было контузии, то есть вернулся здоровым, но э, участникам и свидетелям э, тех событий, обстоятельств, в которых явился человек, то есть психике нужно дать время на то, чтобы это обработать, на то, чтобы себе как будто это объяснить. Потому что ну, нормальный человек не может это себе объяснить, когда он видит оторванные куски тел, да, когда ну, нечего пить, когда он несколько суток не спит. И э, возвращаюсь к именно с самим проявлением посттравматического синдрома. Что это такое? Первое – это отсутствие или нарушение сна и э, аппетита. То есть практически 99,9% ребят жалуются на то, что они не могут спать. И это такой вот ключевой вопрос, который может ну, вывести на доверительные отношения, да? потому что мы приходим, спрашиваем, как дела, пришли проведать, они говорят, у нас все отлично, заходите, просто пообщаемся. Вот. И через какое-то время, когда начинаем спрашивать, как вы спите, то у них есть такое раздражение и злость на себя, что они не могут это контролировать. И они злятся, и говорят, ну, не сплю. Сон поверхностный, и перед глазами встает, становятся эти картины, эти ужасы, эти звуки. И реакция такая, что где-то услышу громкий звук и хочется сразу спрятаться, бежать в укрытие, просто накрываю голову руками. Значит, следующие какие признаки? есть апатия, есть такое ощущение, что нет перспективы, люди не могут строить перспективы на будущее, не видят целей, не видят себя в будущем, как будто будущее очень короткое. Бывают нарушения внимания, нарушения памяти, не могут запомнить, есть такая расторможенность. Могут проявляться неконтролируемые вспышки гнева и агрессии. Вот. Могут чувствовать, что ненавидят весь мир. И э, словно вот этот переход э, из состояния войны в состояние мирное, оно очень сложное. Ребята говорят о своем очень большом раздражении, когда они э, вот ходят по улицам, и люди живут как будто не чувствуют войны. То есть работают рестораны, работают бары, звучит музыка, люди веселятся, но словно они попадают совершенно в другой мир. И вот эта возможность перехода, переключения, она очень затруднена, очень сложная. Светлана, скажите, пожалуйста, вот ребята, которые вернулись из зоны АТО и опять должны через какое-то время снова туда попасть, им хватает времени на реабилитацию или его катастрофически мало? Его однозначно не хватает. И очень многие бойцы, они, вернувшись из зоны АТО, просят, чтобы их оставили на полигонах, в воинских частях чтобы они не шли домой, потому что вот как раз этот момент расслабления, отдыха такого, да такой расслабленности, и дальше они просто не захотят туда возвращаться, там, где ситуация связана ну, с такой гранью между жизнью и смертью. И э, ну такой минимальный срок э, такой совсем крошечной реабилитации это хотя бы месяц, и конечно им не дают такой возможности. И ну вот эта неделя, две недели и и опять туда возвращаться, то есть это мы можем говорить о том, что люди истощены, и здесь, ну насколько это возможно, да, мы конечно общаемся с руководством, мы говорим о том, что, ну, больной солдат, истощенный солдат, это плохой солдат. То есть солдат должен быть боеспособным, дееспособным, он должен чувствовать в себе ресурс, он должен чувствовать такую здоровую злость, он должен хотеть сражаться, защищать, побеждать, а если он подавлен, если у него, да, еще я не сказала, такое очень важное состояние, которое разрушает очень сильно, это вина выжившего. И э, ребята еще тоже очень сильно держат, если они сюда э, пришли в отпуск да, на неделю, на две, а там остались их друзья, и это очень сильный стимул, очень сильный мотиватор для того, чтобы туда вернуться. вот. И э, если погиб друг... И э, если я еще не смог его похоронить, если я не видел его в последний момент или наоборот видел, ничего не мог сделать, то это очень большая трагедия, так называемая вина выжившего. И здесь очень важно помочь человеку это пережить. А э, тема смерти вот такой близкой э, ⁇ это э, достаточно долгий, длительный процесс. То есть здесь важно похоронить, важно оплакать, и не зря делается 40 дней. И э, ребята э, действительно соглашаются на вот всевозможные ритуалы, и перед тем, как туда отправляться, да, в зону АТО, и после того, как возвращаются, то есть они соглашаются на то, чтобы приходил батюшка, на то, чтобы их благословил, на то, чтобы раздал крестики. Они с большой любовью и нежностью относятся к тем талисманам, которые делают дети. Вот. Многие бойцы говорили, что именно этот талисман меня сохранил, и там была такая ладошка, э, пять в богданчик и венка же, Децей богданчик, он меня врятувал, я оставись живым. Светлана, вот. что делать родственникам этих ребят? Удвоить, утроить внимание или наоборот быть ненавязчивыми, как-то уступать, поменьше попадаться на глаза? Как быть? Как помочь выйти из состояния? Здесь важно синдром? понимать, что родственники находятся не в меньшем состоянии стресса, чем сами бойцы, а порой даже в большем. Потому что боец, он выполнял свою роль, да, он выполнял свою миссию. А родственникам очень хочется поддержать. И очень часто они приходят в госпиталь или находясь дома, они стараются их накормить, позаботиться, одеть, приласкать. И очень часто для бойцов это ну, как некая такая навязчивость. И мы разговариваем с бойцами, говорим о том, что «Ну вот представь, если они ничего не будут делать, они просто будут сидеть дома и представлять, как тебе плохо, как тебе тяжело, они просто сойдут с ума. И тогда бойцы соглашаются на то, чтобы родственники приходили, рассказывали, спрашивали. Но очень важно, да, такой вот как рекомендация родственникам, чтобы они не давали конкретных советов. То есть самое важное, что мы можем сделать для своих близких, когда они в тяжелом состоянии, когда они в состоянии невыносимости, в состоянии такой печали, горя или потерянности, это то, что мы можем быть рядом. Просто помолчать, просто посидеть, может приобнять, поговорить ни о чем о чем-то посторонним, но просто побыть рядом, то есть предоставить такой свой эмоциональный душевный контейнер для того, чтобы человек, которому трудно, он мог этим поделиться и мог это обработать. Итак, профессиональная помощь ребятам нужна. Вы, ваши коллеги, ее предоставляете. Давайте напомним, мы уже объявляли телефоны, давайте еще напомним координаты, куда нужно обращаться в случае необходимости. Да, и сами бойцы, и э, те э, военные, которые э, собираются сейчас в зону АТО, и родственники э, бойцов, родственники раненых, родственники погибших могут звонить по этому телефону и получить профессиональную психологическую помощь э, э, моих коллег. Вот это из кризисной психологической службы. Психологов очень много, которые сейчас работают и э, мы, насколько это возможно, стараемся оказывать помощь и поддержку. И номер телефона 066-757-86. Спасибо, Светлана. Что еще может помочь ребятам, которые побывали в зоне Ато или которые отправляются туда? Если не говорить о психологической помощи и поддержке, да, физической реабилитации, которая была бы очень полезной, такой очень было бы здорово, если бы вы ей воспользовались, то это однозначно природа. То есть это вылазки на природу, это встреча с природой, контакт с природой, это вода, это деревья, это земля, это красотища всевозможные. Ребята в госпитале они прямо просят приносите нам красивые виды, фотографии. Вот это возвращение к земле, к какому-то своему участку. Если это частный дом то повозиться в земле, то есть это да, культурить этот огород, это встреча с друзьями, это просто посидеть, поговорить, это знакомство с новыми людьми, с близкими, с родными. Если человек создает семью, рожает детей, да, новый его ребенок, его продолжение, его сын или дочка это тоже очень большой ресурс. Это есть ради чего, есть ради кого в дальнейшем жить. Дякую, Светлану, Побожаемо здоровья и наснаги. Нашим бійцям, нашим захисникам, шановні друзі, ви дивилися програму. Це вас хвилює. Буквально за два тижні у цей же час до вашої уваги, поради психолога. Ну а зараз час прощатися на все добре.